Привет, ребята, короче, сегодня, сегодня я получил маску рыбака. Ну, думаю, вы будете догадываться по первой серии, потому что еще ее никто не посмотрел. Ну ладно. Так, мясник. У меня скин. Но у меня маска чумного доктора. Так. Давайте, у меня сегодня глава Эмили. Алан я уже прошел сегодня, так что погнали. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и такси... Матрешка РП. С ухмылкой Так. Ну вот, в принципе, я уже и в игре. Так, берем лом. Тут стопов нету ни хрена. Ну, в принципе, ожидалось. Берем отмычки. Открываем. Забираем. Скручиваем. Нужно поскорее найти выход. Так, что тут у нас? Тут у нас как обычно ни черта нет. Пароль. Я уже знаю, он всегда один у меня. Это 587. Берем ручку от двери. Вот так вот. Виндера тут нет. Не самое лучшее, что я хотел бы увидеть. Но ладненько. Так. Сломали кусок льда. И вот так. Проклятие. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Кстати, может быть, я сегодня даже сниму, как я буду проходить Эмили на секретную концовку. Ну вот у меня чумной доктор мой. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Он ушел. Теперь вся хата в моем распоряжении. Так, пойдем сюда. Выбираем ключ. Так. Открываем. Ни черта нету. Плохо. Берем ножницы. Так, ага, эта фигня закрылась. Так, берем ведро. Ой, не сюда. Так, набрали воду. Выключаем свет. Дальше. Берем маслинку.
Масленько с маслом. Прикольненько, да? Все. Больше. Скорее всего, ничего не надо. Так, что я еще хотел? Так, тут проверялку мне нужно. Нет! Ты что там шумишь? Somewhere, sure, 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 sure. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет. Кроме меня. Ну, вроде все на месте. Давай, давай, уходи уже. Вставляем сюда. У нас есть электричество. Дальше закрываем вот эту вот дверку. Открываем вот эту. Включаем вот эти рычажки. Что за черт? Я не успел. Ну все, сейчас уже пройдем немножко. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Конечно, на месте. Ну, давай, давай быстрее. Я сейчас уже хочу прийти эту чертову игру. Так. 26-84. 26-84. 26-84. 26-84. Нет! Что там шумишь? 26-84. 26-84. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай! А ну живо открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее. И сбежали от маньяка. Так. Сейчас. Ну что. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И до скорых встреч. Всем пока.